Привет, ребята! Сегодня мы будем делать сумасшедшие прически нашим клиентам. Вот они. Это кто первый? Папа. И сынок, наверное, да? А вот пони наша. Так, Это третий наш клиент, да? Я хочу себе прическу красивую. А то я сделала себе какую-то очень некрасивую в доме. Сейчас ты ей сделала корону, да? Угу. А еще что расскажи, что ты ей сделала? Бигуди. Бигуди. Такие бигуди. И вот такую длинную прическу. Так кто это, мальчик или девочка все-таки? Девочка, потому что у нее корона. Корона, девочка. А вы, ребят, как считаете, девочка это или мальчик? Я все-таки склоняюсь, что это мальчик. А я девочка. Ну, давай. Начнем с папы, да? Угу. Папа. У него будет желтое. Желтый цвет волос, да? Угу. А какую папа хочет стрижку? Короткую. Короткую стрижку, а может длинную ему косу заплетем, как у девочки? Нет, Почему? потому что он мальчик. Мальчик. А я бы ему сделала какую-нибудь классную, какую-нибудь вот такую, как у девочки. Микки Маус. Ну что, делаем? Угу. У нас есть вот такое кресло здоровское. Вот. И сейчас будет происходить чудо. Может, ты мало пластилина туда положила, Лиз? Угу. Скорее всего, мало. Высовывай. Наоборот, в другую сторону высовывай. Угу. Пластилина-то надо было побольше положить, а ты чуть-чуть положила. Чуть-чуть. Да? В другую сторону, Лиза. Лиза, в другую. Ну, что ты положила? Это вообще чуть-чуть. Надо много. Надо вот так прямо туда побольше. А девочку я не хочу, он же мальчик. Так ты же ему потом стрижку сделаешь. Да, еще добавлю. Вот так. Вот. Вот. Ежик какой-то. Что-то он у нас зарос прям. Да, шевелюра у него хорошая. Так, ну все, ну давай стрижку теперь делать. Угу. Красавцу нашему. Так. Какую он стрижку тебя просил сделать? Покороче или подлиннее все-таки? Покороче. Покороче. Вот сколько волос у него уже выпало. Вот так. Парикмахер наш работает. Получается вот так. Угу. Пони у нас такая красивая. Да, мне пони больше понравилось. Угу. Ну давай все-таки, я не думаю, что это мальчик. Давай вот этому сделаем все-таки вот такую, наверное, прическу. Нет, Почему нет? это же мальчик. Вот для него не платье. А я думаю, что это девочка. Сейчас же модно ли с длинными волосами ходить. Ребята ж ходят с длинными волосами.
Знаешь, как вот здесь вот на макушке у них волосы вот так в пучок. Вот здесь вот выстригают, а вот здесь на макушке пучок у них. Нет? Ты такое не видела мальчика никогда? Видела только, как у девочки прическа длинная. Ну, видела. Получается, что видела? Так, ну что, наш папа готов? Ня. Ему же идти сегодня куда? Куда он пойдет? На вечеринку. На вечеринку. Ты ему делаешь красивую прическу? Да. Вот сколько. Да. Ну давай. А видите, что сзади здесь есть? Корона. Усики мы можем папе сделать. Смотри, Лиза. Усики сзади есть. А я и хочу ему усики Есть сделать. даже вот она кепочка. Вот папа наш готов. Папа наш готов. Да. Здорово. Давай мы усики сделаем. Давай. А какие будем усики делать? Подожди. Смотри, здесь есть еще одни усики. Вот они, еще одни усы. А Смотри, я бы какие. хотела челку сделать. Давай мы усы сделаем. Сейчас я челку сделаю. Давай. Делай ему. Усы делай, Лиз. Вот такие щеточкой хочу. Ну, давай. Они будут красные. Давай, делай. Дерзай, как говорится. Делай так, как ты хочешь. Вот усы, щеточка. Угу. Ну, давай, лепи. Вот усы. Не получились. Почему? Дай посмотрю. Ну, получилось все у тебя. Давай, цепляй ему. Сейчас беру лишнее. Говоришь, не получилось. Все получилось. Вот усы. Угу. Цепляй. Такой наш папа красавец. Ну, классно. Давай теперь за второго нашего клиента браться. Вот он, наш второй клиент. Тоже хочет. И я хочу быстрее, Лиза. Сделай мне тоже такую красивую прическу. Пожалуйста. Хорошо. Ты настоящий мастер, Лиза. Мама, это ты говоришь. Нет, это он. Нет, ты. Нет, это он. Твой голос. А у него какие цветом будут волосики? Красный. Красным. Это будет девочка. Девочка все-таки будет. Ну давай еще тогда. Девочки же длинные должны быть волосы. Давай еще добавим побольше. Прямо вот посильнее, чтобы они... Головой. Да. Сейчас будет происходить чудо. Вот такая красота. Оп, все, она дошла до конца. Девочке, наверное, надо сделать бантик. Заколоть. Вот сюда бантик есть сделать. Смотри, здесь есть тоже бантик. Вот смотрите, ребят, здесь есть внизу, убери ручку. Внизу здесь есть бантик. Он будет желтый. Вот, красота. Он будет на бочку. Да. И желтый. Можно и синий сделать, почему и белый можно. Разные можно сделать. Я думаю, у них сегодня вечеринка удастся. Да? Вот бантик. Все посмотрят на их прическу и скажут, где вы делали такую прическу? Кто вам ее делал? В салоне красоты.
Да. И все, Лиза, придут к тебе. Ты примешь их? Да. Только по одному. По записи, может? Угу. Да? По одному. Вот баночка. Здорово. Угу, цепляй. Такая красота. Сейчас я ей покороче сделаю. Ну-ка, показывай, что у тебя получилось. Да, я покороче сделаю. Ты ее поверни сюда, ее вообще не видно. Вот. Где ее лицо? Вот оно. Ты чубчик сделай. Чубчик. Вот так. Чтобы глазки у нее были видны. Лиза старается. Потихонечку, да, Лиз? Вот, молодец. Ну-ка, покажи. Давай папу вместе поставим с дочкой рядышком. Покажем, что у нас получилось, какая красота получилась. Вот так, красота. Ребят, расскажите нам, а вы любите играть в Play-Doh? Да, а вот их не поймешь, как говорили. Они на ней поедут, да? Одна бегудишка снялась. Мы, конечно, еще хотели и очки примерить, но у нас не получилось, Лиз. Покажи очки, какие мы хотели одеть. Такие гламурные очки мы хотели ей одеть, вот так приделать. Вот так. Вот она, наша поняшка, красота. Да? Но мне кажется, Лиз, они тебе больше пойдут. Да. Вот так вот. Сейчас я сделаю еще прическу. Поняшки другую. Еще не закончилось это видео. А что же за прическу ты хочешь ей сделать? Расскажу. Ну, расскажи секрет свой. Расскажу. Так, ну что? Ну, что ты собираешься делать? Не расскажу. Не расскажу, не расскажу. Так, все? Нет. Я косу ей делаю, вот мой секрет. Косу делаешь. Здорово. Да, здесь есть еще вот такая коса. Мы уже открыли этот набор. Такая коса у нас получилась. Ну что там, Лиз? Получается? Угу. Только надо это все открепить. Здорово. Это видео еще не закончилось. Вот. Коса получается. Сейчас я покажу вам сейчас косу. Только на поняшке. Ну давай, Лизонька, цепляй. Уже все в нетерпении, все ждут, когда ты это сделаешь, когда ты прицепишь. Вот так. Коса у нее.
Ну покажи, что там получилось. Вот такая вот коса у нас получилась, да? Угу. Ну что, Лиз? Еще не закончилось видео. Я сделала прическу для ней. Лиза нас хочет удивить. А когда же ты ей прическу сделаешь, мастер? Через 5 часов. Ух ты, ну мы столько не сможем тебя смотреть. Парикмахер. Ребят, в следующем видео Лиза покажет, что она все-таки сделала, да, со своей пони, Лиза. Да, а сейчас давай мы скажем всем ребятам пока. Нет. Я покажу. Покажешь? Уже сделала? Нет. И второй чубчик. Я решила сделать вот такую прическу. А то вы не догадываетесь. В общем, Лиза старается, делает. Вот такая прическа. Ну-ка. О, красота. Ну что, ставь лайки. Угу. Да, подписывайся на наш канал. Угу. Да, Лиза? И всем пока! И ставьте лайки. Не забывайте, да? Угу. Если вам понравилось это видео. Да. Все, пока-пока.